Здорово, мужики, владельцы Chevrolet Aveo. У меня маленькая победа, сейчас покажу вам. Наконец-то я добрался до замены клапана давления. Давайте я сначала покажу, как он выглядит. Вот такой клапанок. Вот так он выглядит. Этот клапан у нас регулирует давление, которое подается с насоса на фазовращателе. И в дальнейшем оно с помощью этого, проходя через этот клапан, идет дальше по двигателю. Вот. И этот клапан, собственно говоря, и создает давление в фазовращателях. Вот. Находится он у нас со стороны генератора, то есть генератор надо откручивать. И вот здесь он у нас находится. В общем-то, как я его оттуда извлек? Открутил пробку. Пробка вот такая, под шестигранник. Не под звездочку, а под шестигранник. Вот. Выкрутил пробку, выломал вот эту пластмассу с него. И взял болт на 10, ввернул туда, прям в старый клапан. Подовдел болт ключом под головку и вытащил назад. Вот. Всю эту работу проводил с помощью эндоскопа. Собственно говоря, сейчас переключусь, покажу. Заранее прошу прощения, потому что эндоскоп записывает без звука. Вот. То есть я поснимал, пытался объяснить, потом стал просматривать, а звука нету. Вот. Ну, собственно говоря, в принципе, принцип понятен. Самое главное — это добраться до него и аккуратненько извлечь. Обратно устанавливается он очень просто. Его туда слегка наживляете, он попадает на свое место, и чем-нибудь в упорчик я использовал вот этот вот вороточек. Так, где я его положил? Куда-то положил. Вот. В общем, использовал маленький вороточек, упер туда и тихонечко ключиком подстукивал, и он сел на свое место. Все, сейчас буду собирать двигатель, все в обратке запущу, посмотрим, как там будут греметь фазики или не будут. Не знаю, посмотрим. Не знаю, мужики, машинку собрал. Сейчас покатался, работала она у меня часа где-то, наверное, 2. Не глушил, пока наводил порядок в гараже, она у меня работала. То есть прогрета абсолютно на 200%. Сейчас я ее глушу. Вот панель приборов, только будет она немножко развернута, так как на фронталку снимаю. Вот, ее сейчас заглушу и завтра с утра заведу и послушаю, будут ли брямкать фазовращатели или нет. Не знаю, заменил я все-таки этот клапанок сегодня. Ну, поволновался, конечно. Думал, что когда его раскурочил, то что уже все, и если не получится вынуть сам корпус, это просто фаталити будет. Вот, не знаю, сейчас посмотрим. Надеюсь, что может быть и получилось что-то. На ютубе только одно видео нашел без звука, где эндоскопом парень снимал видео и показывал. И, ну, как он утверждает, ну, у него там мусор был. Вот, у меня вроде мусора не было, но есть подозрение, что пружинка подослабла. Вот, как бы пробег большой, пружинка имеет свойство уставать, как любой металл. Не знаю, посмотрим, в общем. Завтра включусь с утреца и послушаем, как будет работать. Если получилось, то вообще огненно, берите на заметку. Все. Доброе утро, мужики. Как обещал, сейчас машинка холодная. Ночь постояла. Вчера я ее, помните, оставил здесь. Сейчас заведем, послушаем, будут фазики там греметь или не будут. Посмотрим.
Не знаю, ну, в принципе, какой-то звук остался, но не такой, как был. Я, честно, не особо понял. Но до этого звук был намного громче. Прям такой слышимый, скажем так. Не знаю, поезжу, посмотрим. Надеюсь, что не зря я там ковырялся. Все, подписывайтесь, задавайте вопросы в комментариях, ставьте лайки. Всем удачи!